День добрый. Значит, для тех, кто купил себе кровать недавно, я вот в Икее ее купил, да? И поскольку я купил самое дешевое речное дно за 800 рублей, я столкнулся с проблемой, с тем, что ты на нее садишься, и она скрипит. Значит, скрипят речное дно, проблема решается очень просто. Я поднимаю матрас, и все речное дно, каждую рейку, видите, я обернул старыми ненужными простынями. Таким образом мы прыгаем на кровать, и она не скрипит. Желаю всем удачи и хорошего сна.